Усе своє життя наша героїня подорожує по світу. Така у неї неспокійна професія. Але завжди вона з нетерпінням чекає повернення до Києва. Це її улюблене місто. Адже тут знаходиться її школа, місце, де її обожнюють, люблять і чекають справа, які вона віддала усі свої сили і душу, які вона присвятила своє життя. Художественная гимнастика пришла действительно после классического балета. Это были послевоенные годы, и в Макеевском дворце пионеров был такой хореограф, который от нас очень хорошо все требовал, чтобы мы выполняли, и мы занимались там танцами. Вона завжди любила спорт, тому після закінчення школи попрямувала до технікуму фізичної культури. Тоді юна Альбіна і не знала про художню гімнастику. струнку дівчинку помітили тренери гімнастичної секції. Так наша героїня опинилася у світі краси і грації. Вона могла стати видатною гімнасткою, завадила травма. Художня гімнастика втратила талановиту спортсменку, але отримала унікального тренера. Когда начинаешь тренерскую работу, то тебя учат дети. Не ты учишь детей, а дети учат тебя. Они приходят и ничего не знают. Вот они начали, маршируют, бегают, там прыгают. И вот они подсказывают, а вот дальше что вы нам дадите, а дальше что вы с нами сделаете. Понимаете? Поэтому самая интересная работа это с новичками, с маленькими. И вот когда с маленькими ты поработаешь, подготовишь их, у тебя уже появляется совершенно другое мнение, впечатление, совершенно другой интерес. Ты видишь результат своей работы. Тренерська робота стала для Альбіни Дерюгіної не просто професією. Вона стала її життям. Вона дала їй силу, волю, впевненість і головне прагнення до перемоги. Те, що не вдалося Дерюгіні як спортсменці, вона почала втілювати у своїх ученицях. Не завжди все виходило, але вона готова була днями знаходитись у гімнастичному залі і творити. Були у її житті і розчарування, і образи, і заздрість. Але вона вміла боротись і, незважаючи ні на що, досягати свого. Траплялися моменти, коли хотілося все покинути, але вона знала, що діти потребують її, і щоразу поверталася до залу.

родные, те там может, сестричку, братика. Она все время нам помогает, как бы поддерживает. Старается как-то так подбодрить. Я приходила в зал, меня критиковали, что у моих детей плохие руки. Я стояла долго с детьми, отрабатывала движение рук. Ноги, я отрабатывала ноги. Предметы плохие, я работала много с предметами. То есть на всех Замечаниях на ошибках я училась. Понимаете? И, собственно говоря, даже сейчас, сейчас, когда достигла уже ну, такого уровня тренерского, высокого уровня, я все равно учусь. У нее было безлич учениц. Але найулюбленішою, її найкращим творінням залишається донька Ірина. Вона також починала з балету. Альбіна Миколаївна згадує, як у дитинстві Іринка весь час танцювала фрагменти з «Лебединого озера і мріяла про велику сцену. Ірина вчилася у хореографічному училищі, і всі були впевнені, що вона стане чудовою балериною. Але у 14 років молодша Дерюгіна вирішила залишити балет і стала гімнасткою, найкращою гімнасткою. З її приходом до збірної радянського союзу, художня гімнастика почала новий етап розвитку. На зміну акробатичним силовим елементам прийшли класичні рухи, емоції і грація. С Ирочкой я вам хочу сказать, что это был единственный экземпляр, которую не надо было заставлять трудиться. А что буду делать, когда мне нужно вставать? <говорит> Нет, это не хочу. Мне не нравится. Ты прошла опускание, взяла и руки прошли через низ. Ну а что же сначала? Раз и… ты знаешь как? Булава больно бьется. Это не трусость, это просто больно. Если я говорила, все, мы закончили, уходим. Она говорит, я еще останусь, еще вот немножко. Еще я не выполнила вот это, это. Ира, только бросок, лисан и все. Ты можешь потом на пленке посмотреть, увидишь, что лучше. Нет, это отпадает. Ага. Нет, не хочу. Девочка, она была такая спокойная, и не... ей не нужно было много объяснять и повторять. И если я не уделяла внимания, она приходила домой и говорила, папа, мама меня не любит, она со мной не тренируется. Это было у нас что-то. Если ехали в машине, и дочь говорила, папа пить, Папа резко нажимает на тормоза, что вы знаете, искры летят, все смотрят, что случилось. А это, кажется, дочери захотелось пить. Но тут же вступала мама и говорила, ты балуешь дочь. Дочери надо вырабатывать волевые качества. Мы едем домой, Ирочка подождет и дома попьет водичку. А папа немножко, Иван немножко, знаете, так, ну, дочь баловал, обожал ее. Вы же сами понимаете, девочки всегда любят больше мужчин, папу. И как-то он к ней очень, если она сказала, он все бросал и выполнял, что говорила Ириша. А я ей говорила, потому что ты понимаешь... Кто ей в жизни простелит дорожку, чтобы нашла? Она должна все завоевывать сама своим трудом. Он понимал, что такое спорт, подготовка. Поэтому Ирочке легче было. Он ей объяснял, рассказывал, помогал, где что. Но. Потом, когда Ира стала уже больше выступать, он стал, как говорится, полностью оставаться хозяином дома. Нас нет, он дома. Мы приезжали, всегда звоним, мы скоро будем. Он нам готовил всегда украинский борщ и рыбу свою фаршированную. Вот. Но мы так шуткой, шутя говорили ему, ты знаешь, видит Бог, как мы сопротивляемся, но мы кушать будем. Ну, он шутил, конечно, и когда я приходила на кухню, он всегда говорил, ты знаешь, здесь кухонька маленькая, в общем, ты иди, пожалуйста, я здесь сам управляюсь. Все. Он очень любил готовить. Я ему говорю, ну, слушай, я не сопротивляюсь. Я ухожу. Пожалуйста, готов, что ты хочешь. Когда вот он умер, и у меня было такое знаете, как будто вот он пришел, находится в доме и готовит чай с молоком. Это часть медали Ирины. А здесь вот все наши аккредитации, где в какой стране мы находились. Маленький-маленький музей, который мы, в общем-то, здесь было больше, но пришлось немножко убрать. Скульптура художница изобразила Ирину Ивановну. В расцвете сил выступала. Здесь ее знаменитая фотография знаменитого посадобля, испанский танец. Спартакиада народов СССР. И вот она ее выиграла, стала первой чемпионкой Спартакиады народов СССР. Ну а здесь вот мы все втроем радовались очередной победе Иришки. Это награды моего мужа. Здесь такой уголок мы просто сделали, где моя мама, мой муж, самая основная его медаль, олимпийская медаль, я ее подарила внучке. Вот. Подарила внучке олимпийскую медаль и значит, золотые часы, которые подарил министр обороны за соревнования, которые они выиграли, чемпионат мира и Олимпийские игры. Именные находятся у внучки. А дали по наследству. Онучка Іринка взяла усе найкраще від своїх зіркових батьків Ірини Дерюгіної та Олега Блохіна. Вона чудово танцює, пише пісні та музику. Зараз вона живе і працює в Америці, але хоча б раз на рік обов'язково приїжджає до Києва і допомагає у підготовці кубка Дерюгіною. Практично усі показові виступи гімнасток Її заслуга. Бабуся і мама мріють, що колись і вона працюватиме у школі Дерюгіних. художественную гимнастику, несмотря на нее со стороны сказать, прыгают девчонки, балеринки там, э, попрыгушки. Нет, это вид спорта, который должен обладать силой, мужеством и грацией. Понимаете, без силы мужества невозможно, а грация это как уже Подчеркивает, что это девичий спорт, женский вид спорта, что они красивые девушки. Это все вместе должно быть. Распорядок дня, если это обычно проходит на учебно-тренировочном сборе, они тренируются 6-15, дети все со свинцом на ногах работают, выполняют общефизические упражнения с нагрузкой, со свинцом. И затем идет предметная подготовка и бассейн. После завтрака дети отдыхают час-полтора максимум. И затем у них идет общая физическая подготовка и специально. После обеда дети отдыхают, идет полтора часа урок хореографии, и мы часть захватываем ОФП после этого мы переходим в борцовский зал, где работаем с отягощением. И потом идет, дети заполняют дневники свои, описывают то, что им удалось, что не получилось. Я знаю, что больно, но не потерпишь, ты ж терпишь все равно боль. Любую боль терпишь, правда? Mm -mm. Давай, давай. Сядь у день ровно. у Наталі Водонку був свой. день народження. Але ж це не привід для відпочинку. О, держи, держи, правильно, держи и плечи, а я и ногу. Ты меня сломаете. Я Получай. тебя сломаю? Тебя... Для этого очень надо много силы приложить. Мы тебя желаем здоровья, Наташа, чтобы ты здесь 5 килограмм хотя бы оставила. Можно 3. И все твои желания, чтобы исполнились именно в спорте. Спасибо. Поздравляем, дети. Она самая лучшая. Она, сама она э, не только как тренер у нас, она для нас, для каждого считается мамой, э, врачом, психологом, просто человеком, который помогает в трудную минуту. То есть она всегда рядом, и, э, ну, то есть для нас она все. Если есть какие-то проблемы, когда это все отражается в спорте, это отражается в зале, Хоть ты пытаешься это скрыть, но иногда ты просто смотришь на любимую она тебя видит насквозь. Вот она видит, какие у тебя проблемы, и она просто говорит то, что есть. Я уже очень много раз с этим сталкивалась, и я просто удивляюсь, как она это все видит. Но она это все видит. Она очень предана своему делу очень долгие годы она воспитывала самых лучших гимнасток мира, всей планеты. У нее очень много чемпионок было, она воспитывала всех. Поэтому Альби Николаевну во всем мире очень сильно уважают и считают самым лучшим тренером. Это так и есть, и мы это все понимаем, и мы все гордимся, что мы тренируемся у такого тренера. Понимаете, приучить, научить ребенка быть внутреннюю дисциплину иметь, это очень сложно. Есть детям, которым легко дается это, а другие считают, что это все лишнее. Это анализ ошибок, что у нее получилось, что у нее не получилось. И такая целеустремленная вот. девочка старается все изложить. Видите? У нее больше идет описание ошибок своих. Тут же делает график веса и нагрузки. Так что это уже серьезный человек. Сейчас я вам найду получше такой, чтобы вы в обмороке сидели. Вот здесь уже ярче видно. Видите, график нагрузки и график веса. Если нагрузка поднимается, вес падает. Это уже более истинная картина. Ну, ленятся, ленятся до конца все это сделать. А малыши больше любят наклеить гимнастка, которая умеет хорошо писать дневник, то есть описывать, и не хвалит себя, а ругает. Больше пишет, что у нее много недостатков. Значит, мы спокойно знаем, что на следующий день эта гимнастка на 5% снимет ошибок. Понимаете? Диета гимнасток – особлива тема. Тут каждый грамм на рахунку. З'їла шматочок хліба, отримала пару зайвих кілограмів. Тоді і стрибати важко, і рухи не такі граціозні, а їсти хочеться. От і доводиться тренерам весь час контролювати процес харчування. Здавалося б, жорстоко. Але якщо обрала професію гімнастки, витримуй. Тоді і результат буде. Від себе, від себе талківи руки. Сорок секунд. Быстрее, быстрее. Двадцать секунд остается, девочки. Ну и Оп. вот видите, значит, есть воля к победе. А что тут? Раз. Поднимайся. Два. Только бедра сразу вертикаль стар. Ищи вертикаль, поставила. Все. Еще гнемся раз, два, три, четыре. А у тебя какие Сколько группы сможешь, здесь, были? Подняли две только ножки. И, Оп. Что, Кристина? Кому тяжело? Ні, ні, я ж не законче. Кому тяжело, підніміть ноги вверх. Вот видите, всі засміялися. А тебе не тяжело, Аня, Ноги опустила. Альбіна Дерюгина жорсткий і вимогливий тренер. Трапляється в процесі роботи і конфлікти, і суперечки і сльози. Але цього вимагає професійний спорт. Дівчата розуміються, тому ніколи на неї не ображається. Тим більше, що поза залом вона для них друга мама. Людина, до якої можна прийти з будь-якою проблемою, поділитися особистими переживаннями і разом знайти вихід з безнадійної ситуації. Для того, щоб досягти успіху, потрібно пройти через біль і сльози. Яка прелість! <реш> не вистачає снігу. Наша героїня робить усе можливе для того, щоб болю і травм у її дівчат було якнайменше. Тому їй довіряють, її люблять і поважають. Дівчатки, вас запустили плавати не сім'я. Это я мечтаю о многом. Мечтаю кончить школу, поступить в институт физкультуры, стать хорошим тренером, готовить гимнасток, пойти по стопам мамы, в общем, готовить хороших гимнасток, чтобы получать наслаждение от их работы. Ее мрия снылась, И для нее гимнастичный зал стал другим домом. Сегодня они работают разом. Альбіна Дерюгіна найщасливіша мама, адже донька завжди поруч. Вони часто сперечаються, конфліктують, але розуміють, що їх сила і успіх саме у спільній роботі. Вони доповнюють одна одну. І тому українська художня гімнастика має такий неповторний стиль і особливий шарм. Альбіна Дерюгіна працює над досконалістю техніки та виконання елементів. Ірина Дерюгіна завжди любила творити. Колись вона сама створювала свої композиції. Тепер ставить фантастичні номери для своїх гімнасток. Мій донька живуть гімнастикою. Вони фанатично віддані своїй роботі і своїм дівчатам. Вони ніколи не зупиняються, і щороку дарують художній гімнастиці щось нове і яскраве. Основная мечта у меня это, конечно, чтобы Ирочка, конечно, построила школу. Это мечта, в общем-то, нашей всей семьи, чтобы гимнасткам было где тренироваться, потому что мы сейчас задыхаемся в зале народа много, всем надо по две тренировки, а времени не хватает, 12 часов не хватает. Понимаете? Поэтому я считаю, что это мечта. Ну и, конечно, все остальные уже не только мечта и пожелания, чтобы все мои члены семьи были живы, здоровы и счастливы. Альбіна Дерюгіна ніколи не піднімалася на п'єдестал пошани чемпіонатів світу чи Олімпійських ігор. Зазвичай тренери залишаються в тіні своїх іменитих спортсменів. Та все одно вона легендарна особистість у світі спорту. Спортивні зірки спалахують і з часом згасають. Її зірка сяє завжди.